Часть 1. Пролог. Письмо из прошлого. Представьте себе утро. Дождливое утро в Лондоне, 1985 год. Вы — крупный инвестор. Вы открываете конверт из плотной дорогой бумаги. На нем нет обратного адреса, но стоит сургучная печать. Вы вскрываете его и читаете. Уважаемый сэр, пишу вам со всей осторожностью, ибо речь идет о судьбе целого континента. Мой отец, близкий соратник первого президента Ганы Кваме Нкрумы, перед своей таинственной смертью доверил мне тайну. В недрах швейцарского банка уже 20 лет лежит невообразимая сумма — 18 миллиардов долларов. Эти деньги предназначены для развития Африки, но они заморожены. Мне нужна ваша помощь. Всего лишь $50 тысяч на оплату налога на разморозку. Взамен я разделю с вами это состояние. Вы получите по $10 за каждый вложенный. 10 к 1. Ответьте мне. Ваш слуга. Если такое письмо приходит сегодня на электронную почту, вы нажимаете «в спам» и смеетесь над наивностью нигерийского принца. Но человек, который стоял у истоков этой легендарной схемы, не был нищим студентом из интернет-кафе. Он был доктором наук, филантропом, советником правительств и гениальным аферистом, который обокрал весь мир, не вынимая пистолета. Добро пожаловать в подкаст «Гениальные аферисты и преступники». Сегодня мы расскажем историю самого первого, самого масштабного и самого дерзкого мошенничества XX века. Историю человека, которого спецслужбы называли королем африканского скама, а журналисты — отцом нигерийских писем. Его имя — Джон Окей Блеймайза. В отличие от бандитов с большой дороги, Блеймайза не угрожал оружием. Он угрожал жадностью. Он искал неглупых людей. Он искал уверенных людей. Тех, кто считал себя слишком умным, чтобы его обманули. И он давал им ровно то, что они хотели увидеть. Шикарные офисы в Лондоне, юридические бумаги с гербовыми печатями, личные встречи в дорогих отелях. За 20 лет, с середины 60-х до конца 80-х, этот чернокожий господин в безупречном костюме выкачал из карманов американских банкиров, европейских бизнесменов и азиатских промышленников более $200 миллионов. По тем временам это было состояние, сравнимое с годовым бюджетом небольшой европейской страны. Если пересчитать с учетом инфляции на современные деньги, это примерно $1 миллиард. Но самое удивительное даже не в этом. Среди его жертв оказался бывший генеральный прокурор США. Человек, который сам сажал преступников за решетку, клюнул на удочку Блеймайзы. Как такое возможно? Как адвокат с мировым именем отдал свои кровные человеку, который просто сказал: «У меня есть счет в Швейцарии, но я не могу его открыть, дайте немного денег, чтобы дать взятку чиновнику». Ответ прост. Блеймайза не просто врал. Он создал целую вселенную. У него был вымышленный, трастовый фонд Аман Гана с фальшивыми акционерами, фальшивыми письмами из Банка Англии и фальшивыми счетами в Цюрихе. Он построил карточный домик, который выглядел как швейцарский банк. На этом карточном домике он женился, растил детей, летал первым классом и считал себя мессией. В своих интервью уже за решеткой он сказал фразу, которая стала ледяным душем для журналистов: «Я не воровал деньги. Я брал их взаймы у дураков, чтобы оплатить счета гениального плана. Если бы вы знали правду о моем фонде, вы бы аплодировали мне стоя». Но правда оказалась прозаичнее. Не было никаких миллиардов. Не было золота.
Был только сам Блеймайза, его печатная машинка и безграничная вера людей в легкие деньги. Мы начинаем этот рассказ с самого начала. С того дня, когда молодой преподаватель из Ганы вдруг понял, чтобы разбогатеть, не обязательно работать. Достаточно придумать историю. В следующей части мы перенесемся в жаркую Акру начала 60-х годов. Мы покажем мир, в котором родился этот план. Мир, где только что рухнули колониальные империи, пахло нефтью и свободой, и один хитрый человек понял, чем крупнее ложь, тем охотнее в нее верят. Вы узнаете, как Джон Окей Блеймайза создал свой знаменитый фонд, почему он выбрал Гану, а не Нигерию, и как ему удалось заставить правительство Швейцарии всерьез отвечать на его запросы. Часть 2. Геополитика лжи. Чтобы понять, как Джон Окей Блеймайза смог обмануть весь мир, нужно сначала понять время, в котором он жил. 60-е годы XX века. Африка только начала освобождаться от колониальных оков. Одна за другой бывшие британские и французские колонии получали независимость. На карте мира появлялись новые государства с новыми флагами, новыми гимнами и новыми президентами. Гана была одной из первых. В 1957 году она стала первой африканской страной к югу от Сахары, которая обрела независимость от Великобритании. Ее первым президентом стал Кваме Нкрума, харизматичный лидер, который мечтал о единой Африке. Он был идолом для миллионов чернокожих по всему миру. Его портреты висели в домах от Акры до Гарлема. Его слушали, ему верили, его боялись западные правительства. Именно в этой атмосфере всеобщего восторга и надежд молодой преподаватель университета по имени Джон Окей Блеймайза решил, что пришло его время. Он родился в Гане, получил блестящее образование в Великобритании. Он знал, как говорить с белыми людьми на их языке. Он знал, как носить костюм и как пожимать руку. Но знаний ему было мало. Он хотел денег. Много денег. И он понял, что Африка дает ему идеальное прикрытие. В начале 60-х годов Блеймайза создал организацию, которую назвал «Трастовый фонд Аман Гана». Название звучало солидно и таинственно. Само слово «Аман» отсылало к древней арабской империи, слово «Гана» — к новой африканской державе, а «Траст» намекало на респектабельные британские финансовые институты. Это была идеальная смесь экзотики и надежности. Согласно легенде, которую он придумал, фонд был создан еще в конце 50-х годов по тайному распоряжению президента Нкрумы. Якобы лидер Ганы предвидел, что западные страны попытаются задушить молодую африканскую экономику, и решил создать тайный финансовый резерв. Этот резерв был размещен в швейцарском банке, самом надежном месте на Земле. Доступ к счету имели только 3 человека: сам Нкрума, его верный советник и Джон Окей Блеймайза. Но в 1966 году произошло событие, которое изменило все. Кваме Нкрума был свергнут в результате военного переворота. Он бежал в Гвинею и вскоре умер в изгнании. В стране воцарился хаос. Новые власти заявляли одно, старые — другое. Никто толком не знал, какие тайные счета оставил свергнутый президент. Именно в этом хаосе Блеймайза увидел свой шанс. Он объявил себя единственным наследником секретного состояния Нкрумы. Он говорил инвесторам: президент мертв. Его советники либо мертвы, либо в тюрьме. Только я знаю, где лежат деньги. Только я могу их достать. Но для этого мне нужна ваша помощь.
Официальные власти не отдадут мне миллиарды просто так. Нужно платить налоги, сборы, комиссии. Нужно давать взятки чиновникам в Швейцарии и в Гане. Заплатите мне сейчас, и мы вместе поделим сокровища. И люди платили. Они платили потому, что хотели верить. Потому что история была слишком красивой, чтобы быть ложной. Потому что Блеймайза показывал им документы. Старые, пожелтевшие, с настоящими печатями и подписями. Откуда он их брал? Он был умным человеком. Он подделывал их сам. Он нанимал лучших юристов, чтобы те составляли юридически безупречные контракты. Он арендовал дорогие офисы в центре Лондона, чтобы встречать там потенциальных инвесторов. Он покупал билеты первым классом и останавливался в самых дорогих отелях. Он выглядел как человек, у которого есть миллиарды. А значит, люди ему верили. Блеймайза не был обычным уличным мошенником. Он был стратегом. Он понимал психологию. Он знал, что жертва, которая уже вложила $1000, с большей вероятностью вложит и вторую, и третью, потому что она не хочет признавать, что первую она потеряла зря. Он кормил инвесторов обещаниями годами. Он отправлял им рождественские открытки. Он приглашал их на обеды. Он стал для некоторых из них товарищем. А когда друг просит немного денег на последний взнос, чтобы разблокировать счет, отказать почти невозможно. Особенно, когда этот друг обещает вернуть в 10 раз больше. 10-1. Эта цифра стала его визитной карточкой. Вложите $1, получите 10. Вложите миллион, получите 10 миллионов. Инвесторы считали проценты, строили планы, покупали яхты еще до того, как получали деньги. Они уже мысленно тратили прибыль. И чем дольше они ждали, тем больше они были готовы платить, потому что не могли позволить себе потерять все. Одним из ключевых элементов его схемы был выбор Швейцарии. Швейцарские банки всегда славились своей секретностью. Никто не мог проверить, существует ли счет на самом деле. Блеймайза показывал инвесторам поддельные выписки из банка, и они не могли отличить их от настоящих. Он даже завел переписку с несколькими швейцарскими банками, используя поддельные бланки и фальшивые имена. Иногда он отправлял письма сам себе и показывал их инвесторам как доказательство того, что банк признает его право на счет. Но главным его оружием было не поддельные документы и не швейцарская секретность. Главным оружием был сам дух времени. В 60-е и 70-е годы мир был охвачен холодной войной. Капиталисты боялись коммунистов, коммунисты боялись капиталистов, и все боялись, что Африка станет следующей ареной глобального конфликта. Блеймайза умело играл на этих страхах. Он говорил инвесторам, золото Нкрума должно остаться в руках Африки. Если я не получу эти деньги, они попадут к советским агентам. Вы помогаете не мне, вы помогаете спасти континент от красной угрозы. И это срабатывало. Американские бизнесмены, которые ни за что не дали бы денег обычному африканцу, охотно вкладывались в антикоммунистический фонд. Европейские банкиры видели в нем защитника западных ценностей. Даже правительственные чиновники иногда закрывали глаза на его деятельность, потому что он умел говорить правильные слова. К концу 70-х годов Блеймайза был уже очень богатым человеком. Он жил в роскошных апартаментах в Лондоне, водил дорогие машины, одевался у лучших портных. У него была семья, дети, слуги.
Он путешествовал по миру, встречался с влиятельными людьми, входил в элитные клубы. Он был на вершине мира. И он не собирался останавливаться. За 20 лет деятельности он получил от инвесторов более $200 миллионов. Это были деньги из США, Великобритании, Франции, Германии, Японии. Он обманывал богатых и бедных, старых и молодых, мужчин и женщин. Единственное, что их объединяло, это жадность. Ведь если бы они не были жадными, они бы никогда не поверили, что могут получить $10 за один. Но у любой, даже самой красивой лжи, есть срок годности. И в начале 80-х годов срок годности схемы Блеймайза начал истекать. Инвесторы, которые ждали свои деньги по 10-15 лет, начали нервничать. Они требовали ответов. Они требовали возврата вложенных средств. Они грозили судами. А главное, они начали сравнивать свои истории и поняли, что у всех из них одна и та же история. Еще один взнос, последний, и деньги будут. На горизонте уже маячила катастрофа. Но Блеймайза не сдавался. В отчаянии он сделал то, что погубило многих преступников до него. Он решил привлечь к своему плану очень важного человека. Очень могущественного. Очень известного. И этот выбор стал его роковой ошибкой. Часть 3. Генеральный прокурор и его деньги. К началу 80-х годов империя Блеймайза трещала по швам. Инвесторы, которые вкладывали деньги еще в 60-х, так и не увидели обещанных миллиардов. Они получали только письма с извинениями и новыми просьбами. «Еще немного, еще чуть-чуть, процесс почти завершен», — писал им Блеймайза. И они платили снова. Но даже самые терпеливые люди когда-то теряют терпение. К 80-м годам несколько десятков обманутых инвесторов подали иски в суды Великобритании и США. Они требовали вернуть деньги. Они нанимали частных детективов. Они пытались выяснить, существует ли на самом деле трастовый фонд Аман-Гана. И каждый раз Блеймайза находил способ уйти от ответа. Он утверждал, что суды не имеют юрисдикции, потому что фонд зарегистрирован в другой стране. Он говорил, что деньги вот-вот поступят, и все претензии будут урегулированы. Он тянул время. Но в 1982 году он совершил поступок, который потряс весь юридический мир. Он привлек к своей схеме человека, которого никто и никогда не заподозрил бы в участии в афере. Этим человеком был Рамси Кларк. Рамси Кларк — фигура легендарная. В 60-е годы он был генеральным прокурором Соединенных Штатов. Он был главным юристом страны. Он был человеком, который принимал решения о расследовании самых громких преступлений. Он дружил с президентами, встречался с лидерами других государств, писал законы. Его имя знал каждый американец, который хоть немного интересовался политикой. Но к 80-м годам Кларк отошел от большой политики. Он занимался частной практикой и международными проектами. Он был известен своими левыми взглядами, критиковал американскую внешнюю политику и часто выступал в защиту стран третьего мира. Именно это и привлекло внимание Блеймайза. Аферист понял, что Кларк — идеальная цель. Во-первых, он был очень известен. Если такой человек поверит в фонд, то кто сможет усомниться? Во-вторых, Кларк был идеалистом. Он верил в справедливость и в то, что Африка должна получить свои богатства. В-третьих, у Кларка были деньги и связи.
Если он войдет в дело, он приведет с собой других богатых инвесторов. Блеймайза начал осторожную кампанию. Он не писал Кларку писем с обещаниями миллионов. Он действовал тоньше. Через общих знакомых он передал Кларку, что у него есть информация о секретных счетах африканских лидеров. Он намекнул, что эти деньги могут быть использованы для борьбы с апартеидом в Южной Африке. Он знал, что Кларк – противник расизма, и ударил в самую чувствительную точку. Кларк клюнул. Он встретился с Блеймайзой. Он посмотрел на этого элегантного африканца в дорогом костюме, послушал его рассказы о справедливости и развитии Африки и решил помочь. Он не знал, что все документы, которые показывал ему Блеймайза, были поддельными. Он не знал, что швейцарского счета не существует. Он не знал, что инвесторы по всему миру ждут свои деньги уже 20 лет. Кларк стал адвокатом Блеймайза. Он официально представлял его интересы. Он писал письма в швейцарские банки. Он связывался с правительством Ганы. Он делал все, чтобы помочь разблокировать миллиарды. И он, как и все остальные, начал вкладывать свои собственные деньги. Точная сумма, которую Кларк вложил в аферу, неизвестна до сих пор. Но известно, что он передал Блеймайзе несколько десятков тысяч долларов. Для бывшего генерального прокурора это были не просто деньги. Это была его репутация. Если бы кто-то узнал, что он участвует в сомнительной схеме, его карьера была бы разрушена. И Блеймайза это отлично понимал. Но почему Кларк, умнейший юрист с многолетним опытом раскрытия преступлений, попался на такую примитивную уловку? Ответ лежит в психологии. Во-первых, Кларк действительно верил в африканское освобождение. Он хотел помочь. Он видел в Блеймайзе не мошенника, а борца за справедливость. Во-вторых, он был слишком самоуверен. Он считал, что его не могут обмануть. Он был генеральным прокурором, он сам ловил преступников, кто посмеет обмануть его? В-третьих, и это самое главное, Кларк, как и все остальные, был ослеплен жадностью. Обещание 10-кратной прибыли – это наркотик для любого инвестора. Кларк хотел не просто помочь Африке. Он хотел разбогатеть. И он не хотел признавать, что его обманули. Чем больше времени проходило, тем труднее ему было признать свою ошибку. Он продолжал платить, потому что не мог смириться с тем, что потерял все. Но Блеймайза переоценил свои возможности. Он думал, что если он привлек на свою сторону такого человека, как Кларк, то теперь он неуязвим. Он ошибался. Кларк, осознав, что его водят за нос, не стал молчать. Он не стал тихо списывать потери. Он разозлился. И когда генеральный прокурор США злится, это не сулит ничего хорошего. Кларк начал собственное расследование. Он использовал свои связи в правительстве, в спецслужбах, в банковской сфере. Он потребовал от швейцарских банков официального подтверждения счетов. Он связался с властями Ганы. И тогда правда начала всплывать на поверхность. Не было никакого фонда. Не было никаких миллиардов. Был только Блеймайза, его печатная машинка и 20 лет обмана. Кларк был в ярости. Он не только потерял свои деньги, он потерял репутацию. Он стал посмешищем в глазах своих коллег. Человек, который должен был бороться с преступниками, стал их жертвой. Кларк передал все собранные материалы в ФБР.
Американское правосудие не могло оставить это без внимания. Слишком высокопоставленный чиновник стал жертвой мошенничества. Это был вопрос национального престижа. Началась масштабная операция по поимке отца нигерийских писем. Но Блеймайза, узнав о расследовании, не сдался. Он был уверен, что его ум и хитрость помогут ему уйти от наказания. Он начал заметать следы, переводить деньги на счета в других странах, уничтожать документы. Он думал, что ФБР — это просто еще один инвестор, которого можно обмануть. Часть 4. Операция «Фонд». ФБР взялось за дело Блеймайза с особым рвением. Это был не просто очередной мошенник. Это был человек, который обвел вокруг пальца бывшего генерального прокурора США. Это был человек, который 20 лет издевался над американской финансовой системой. Это был человек, который получал деньги из Америки и ничего не давал взамен. Для ФБР это стало делом чести. Агенты начали с самого простого, с изучения документов, которые передал им Рамси Кларк. Они просмотрели тысячи писем, сотни банковских выписок, десятки юридических контрактов. И с каждым новым документом они все больше удивлялись. Подделки были выполнены с невероятным мастерством. Блеймайза не просто копировал печати и подписи. Он создавал целые миры. У его фонда была вымышленная история, вымышленные сотрудники, вымышленные офисы. Он даже придумывал биографии для своих вымышленных юристов и советников. Но у любой лжи есть слабое место. Агенты нашли его. Блеймайза, при всей своей хитрости, не мог контролировать все. Некоторые письма, которые он отправлял инвесторам, содержали противоречия. В одном письме он писал, что счет находится в Цюрихе, в другом — в Женеве. В одном документе сумма была указана как 18 миллиардов, в другом — как 25. Инвесторы не замечали этих мелочей, но агенты ФБР заметили. Кроме того, агенты выяснили, что Блеймайза неоднократно менял банки. Он говорил инвесторам, что это связано с оптимизацией условий хранения. На самом деле он менял банки потому, что его выгоняли. Швейцарские банкиры, хоть и славились своей секретностью, не были идиотами. Они видели, что у этого африканца нет реальных денег. Он открывал счета, клал на них по $100-200, а потом требовал от банка подтверждения, что на счете лежат миллиарды. Банки отказывались. Тогда Блеймайза переходил в другой банк. Но главной проблемой для ФБР была международная юрисдикция. Блеймайза жил в Лондоне. Деньги он получал через счета в Швейцарии и на Карибских островах. Его жертвы находились в США, Европе и Азии. Чтобы арестовать его, нужно было скоординировать действия полиции нескольких стран. Это было сложно, но возможно. ФБР решила действовать хитростью. Они не стали сразу арестовывать Блеймайзу. Они решили устроить ему ловушку. Для этого они нашли человека, который согласился сыграть роль богатого инвестора. Этим человеком был агент ФБР под прикрытием. Он выдавал себя за американского бизнесмена, который случайно узнал о трастовом фонде Амангана и хочет вложить в него большие деньги. Агент связался с Блеймайзой через одного из его посредников. Он сказал, что готов инвестировать $1 миллион, но перед этим хочет лично встретиться с основателем фонда. Он хотел увидеть документы, хотел посмотреть на офис, хотел поговорить с юристами. Блеймайза обрадовался. $1 миллион —
Это был самый крупный вклад за последние несколько лет. Он согласился на встречу. Встреча была назначена в Лондоне, в одном из дорогих отелей. Блеймайза пришел в своем лучшем костюме. Он принес папку с документами, которые, по его словам, подтверждали существование фонда. Агент, представившийся бизнесменом, начал задавать вопросы. Он спрашивал о деталях, когда именно был открыт счет, какие банки участвуют, какие налоги нужно заплатить. Блеймайза отвечал уверенно и подробно. Но агент ФБР был подготовлен лучше. Он знал все слабые места схемы. Он знал, что некоторые документы, которые показывает Блеймайза, противоречат друг другу. И он начал давить. Он задавал все более конкретные вопросы. Он просил показать оригиналы, а не копии. Он требовал назвать имена банковских служащих, которые вели этот счет. Блеймайза начал нервничать. Он чувствовал, что что-то не так. Этот инвестор был слишком хорош. Он задавал слишком правильные вопросы. Он вел себя не как обычный богатый дурак, а как профессионал. Блеймайза попытался свернуть встречу. Он сказал, что у него срочное дело, и предложил перенести разговор на завтра. Но агент не отпустил его. Он сказал, что у него есть другие предложения. Он сказал, что знает несколько крупных инвесторов, которые тоже хотели бы вложиться в фонд. Он предложил Блеймайзе встретиться с ними в ближайшие дни. Блеймайза почувствовал запах больших денег и согласился. Он назначил новую встречу через 2 дня. За эти 2 дня ФБР подготовила операцию. В отель были направлены дополнительные агенты. Они следили за каждым шагом Блеймайзы. Они записывали все его телефонные разговоры. Они фотографировали людей, с которыми он встречался. Они готовили его арест. На следующей встрече агент сказал Блеймайзе, что готов передать ему деньги. Но для этого нужно подписать договор. Агент достал папку с договором на 50 страниц. Блеймайза начал читать. Это был настоящий юридический документ, составленный лучшими юристами ФБР. В нем были прописаны все условия, все проценты, все сроки. Это был идеальный договор. Единственная проблема заключалась в том, что он был ловушкой. В самом конце договора был пункт, который обязывал Блеймайзу предоставить подтверждение из швейцарского банка о том, что счет действительно существует. Без этого документа инвестиция не могла быть осуществлена. Блеймайза попытался возразить. Он сказал, что банк не дает таких подтверждений по соображениям секретности. Но агент настаивал. Он сказал, что это стандартная процедура для таких больших вложений. Блеймайза оказался в тупике. Он не мог предоставить документ, которого не существовало. Он попытался снова уйти от встречи. Но в этот раз агент не позволил ему сделать этого. Он сказал, что у него есть несколько вопросов к Блеймайзе. Он спросил, почему в письмах указаны разные суммы счета. Он спросил, почему менялись названия банков. Он спросил, почему некоторые инвесторы подали в суд на фонд. Блеймайза понял, что все кончено. Его лицо побледнело. Он попытался что-то сказать, но слова застряли в горле. Агент щелкнул пальцами. Дверь номера открылась, и в комнату вошли 3 мужчин в темных костюмах. Они показали ему ордер на арест. Джон Окей Блеймайза был взят под стражу в тот же момент.
Это случилось в 1987 году. 20 лет иллюзий, 20 лет обмана, 20 лет роскошной жизни закончились в одной секунде. Его богатство, его власть, его репутация — все рухнуло в один миг. ФБР конфисковало все его счета, все его имущество, все его документы. Ему предъявили обвинение в мошенничестве в особо крупных размерах. Но Блеймайза не собирался сдаваться без боя. Он нанял лучших адвокатов. Он готов был бороться до конца. Он был уверен, что сможет перехитрить американское правосудие, как перехитрил сотни инвесторов. Он не знал, что ФБР собрало против него столько доказательств, что даже лучшие адвокаты не смогут его спасти. Часть 5. Суд над иллюзией. Суд над Джоном Маккей Блеймайзой начался в 1989 году в Федеральном суде Нью-Йорка. Это было одно из самых громких дел того времени. Зал суда был переполнен журналистами, адвокатами, бывшими инвесторами и простыми зеваками, которые хотели увидеть человека, обманувшего половину мира. Блеймайза вошел в зал суда с гордо поднятой головой. Он был одет в дорогой костюм, как будто собирался не на скамью подсудимых, а на светский прием. Он улыбался журналистам, кивал знакомым лицам. Казалось, он не понимал, что его жизнь вот-вот рухнет. Или он просто не хотел этого показывать. Прокурор начал свое выступление с перечисления фактов. 20 лет мошенничества. Более 200 миллионов долларов украденных средств. Сотни пострадавших из разных стран мира. Бывший генеральный прокурор США в списке жертв. Это было впечатляющее обвинение. Прокурор называл Блеймайзу архитектором финансового террора, мастером иллюзий, человеком, который превратил жадность в оружие. Но Блеймайза не собирался молча слушать. Когда прокурор закончил, он попросил слова. Судья разрешил ему выступить. Блеймайза встал и начал говорить. Он говорил спокойно, уверенно, с легким британским акцентом. Он смотрел прямо в глаза присяжным и улыбался. «Ваша честь, дамы и господа присяжные», — начал он. «Я не отрицаю, что получал деньги от инвесторов. Это факт. Но я отрицаю, что это было мошенничество. Я никогда не обещал им золотых гор. Я обещал им участие в проекте, который мог изменить судьбу целого континента. Эти люди были взрослыми, образованными, богатыми. Они сами принимали решение вложить деньги. Я не заставлял их. Я не угрожал им. Они верили в Африку. Они верили в меня. И я верю, что если бы не вмешательство правительства, я бы смог выполнить свои обещания. Зал замер. Присяжные переглянулись. Адвокаты зашептались. Блеймайза продолжал. Вы спрашиваете меня, где деньги? Я отвечу вам. Деньги ушли на оплату юридических услуг, на переговоры с банками, на поездки по всему миру. Я пытался разблокировать этот счет. Я верил, что он существует. Может быть, я был наивен. Может быть, меня с самого обманули. Но я не преступник. Я просто человек, который слишком сильно верил в свою мечту. Это было блестящее выступление. Блеймайза играл роль невинной жертвы обстоятельств. Он не выглядел как злодей. Он выглядел как идеалист, которого обманула система. Многие в зале начали 'Может быть, он действительно не виноват?'
Может быть, он просто ошибался? Но прокурор был готов к этому. Он вызвал свидетелей. Один за другим в зал входили обманутые инвесторы. Они рассказывали свои истории. Женщина из Техаса, которая вложила свои пенсионные сбережения и потеряла все. Банкир из Лондона, который продал свой дом, чтобы заплатить Блеймайзе. Врач из Германии, который поверил в сказку и остался без денег. Каждый из них рассказывал одно и то же. Блеймайза обещал им возврат денег через несколько месяцев. Он отправлял им письма с хорошими новостями. Он говорил, что процесс почти завершен. И каждый раз он просил еще немного денег. Еще один взнос. Последний взнос. Самый последний. Самые убедительные показания дал Рамси Кларк. Бывший генеральный прокурор США стоял перед судом и рассказывал, как его обманули. Он говорил тихо, почти шепотом. Было видно, что ему стыдно. Он признался, что потерял десятки тысяч долларов. Он признался, что верил Блеймайзе. Он признался, что был слишком самоуверен. «Я думал, что меня не могут обмануть», — сказал Кларк. «Я всю жизнь работал в юриспруденции. Я знал все схемы мошенничества. Но Блеймайза был особенным. Он был убедительным. Он был харизматичным. Он говорил о справедливости, о помощи Африке. Я хотел верить в него. И я ошибся». После показаний Кларка присяжные уже не сомневались в виновности Блеймайзы. Но защита не сдавалась. Адвокаты Блеймайзы утверждали, что он не присваивал деньги. Они говорили, что все средства были потрачены на операционные расходы фонда. Они показывали чеки, квитанции, отчеты. Но прокурор быстро доказал, что большая часть этих документов была подделана. Кульминацией суда стало выступление эксперта-бухгалтера. Он провел независимый анализ финансов Блеймайзы. Результаты были шокирующими. Только 10% от всех полученных средств были потрачены на работу фонда. Остальные 90% ушли на личные расходы Блеймайзы. Дорогие отели. Первый класс. Рестораны. Ювелирные украшения. Роскошные автомобили. Частные школы для детей. Путешествия. «Господин Блеймайза жил как король», — сказал эксперт. Он тратил деньги своих инвесторов на все, что хотел. Он не пытался разблокировать никакой счет. Он просто наслаждался жизнью за чужой счет. Когда прозвучали эти слова, Блеймайза впервые потерял самообладание. Он вскочил с места и закричал: «Это ложь! Я работал день и ночь. Я верил в этот проект. Вы не понимаете». Судья приказал ему сесть, и адвокаты успокоили его. Но этот крик запомнили все. Маска спокойствия спала, и все увидели настоящего Блеймайзу, разъяренного человека, который был пойман с поличным. Присяжные совещались всего 3 часа. Это было рекордно короткое время для дела такой сложности. Вердикт был единогласным: виновен по всем пунктам обвинения. Судья встал, чтобы огласить приговор. Зал замер. Блеймайза стоял с опущенной головой. Его дорогой костюм больше не делал его величественным. Он выглядел как обычный старик, который проиграл все. «Мистер Блеймайза», — сказал судья.
Вы признаны виновным в мошенничестве в особо крупных размерах. Вы обманули сотни людей. Вы уничтожили жизни. Вы опозорили свою страну и свою профессию. Закон должен быть справедливым. Я приговариваю вас к 7 годам лишения свободы в федеральной тюрьме США. Также я приказываю конфисковать все ваше имущество и счета. Ваши активы будут направлены на компенсацию пострадавшим инвесторам. 7 лет. Для человека, который 20 лет наслаждался жизнью, это был смертельный приговор. Блеймайза рухнул на скамью. Он больше не улыбался. Он больше не был великим аферистом. Он был просто заключенным. Через несколько минут его вывели из зала суда под руки. Журналисты щелкали камерами. Бывшие инвесторы кричали ему вслед проклятия. Он не оборачивался. Он смотрел прямо перед собой пустым взглядом. Джон Окей Блеймайза был отправлен в тюрьму. Но его история не закончилась. В тюрьме он написал книгу, в которой пытался оправдать свои действия. Он утверждал, что его посадили несправедливо, что он был политическим заключенным, что его оклеветали. Но никто не верил ему. Он был разоблачен, унижен, забыт. После отбытия срока он был депортирован в Великобританию, где провел остаток своих дней в нищете и забвении. Он умер в середине 90-х годов, и о его смерти почти никто не узнал. Но наследие Блеймайзы осталось. Его схема, его метод, его подход к обману стали основой для одного из самых распространенных видов мошенничества в мире. Он не просто обманул $200 миллионов. Он создал формулу, которая работает до сих пор. Часть 6. Наследие. Джон Окей Блеймайза умер в безвестности. Где-то в конце 90-х годов его тело нашли в небольшой квартире в Лондоне. Никаких пышных похорон, никаких прощальных речей, никаких статей в газетах. Человек, который 20 лет был королем финансового мира, умер как нищий. Счета были пусты. Имущество конфисковано. Друзья отвернулись. Семья жила отдельно. Он умер в одиночестве, и никто не пришел попрощаться. Но его идея не умерла. Она стала вирусом. Она распространилась по всему миру, мутировала, приспособилась к новым условиям и превратилась в одну из самых живучих форм мошенничества в истории человечества. То, что придумал Блеймайза в 60-е годы с помощью печатной машинки и дорогой бумаги, сегодня живет в миллиардах электронных писем, в тысячах интернет-сайтов и в миллионах обманутых сердец. Его схема стала известна как «Нигерийское письмо» или «Скам 419». Почему Нигерия? Этого никто точно не знает. Возможно, потому, что в 90-е годы Нигерия стала центром интернет-мошенничества благодаря развитой телекоммуникационной инфраструктуре и бедности населения. Но суть осталась той же, что и у Блеймайзы. Вы получаете письмо. Или электронное сообщение. Или даже звонок в мессенджеры. Человек представляется принцем, чиновником, банкиром или наследником огромного состояния. Он говорит, что его деньги заморожены, арестованы, заблокированы или потеряны. Ему нужно перевести небольшую сумму, чтобы оплатить налоги, взятки, комиссии или юридические услуги. Взамен он обещает вам огромную долю. 10 к 1. 100 к 1. 1000 к 1. Алгоритм работы точно такой же, как у Блеймайзы.
Сначала жертве предлагают небольшую сумму. Потом, когда она уже вложилась, ей говорят, что нужно еще немного, чтобы завершить процесс. Потом еще. И еще. Каждый раз сумма растет. Каждый раз жертва надеется, что это последний раз. Каждый раз она не может остановиться, потому что уже слишком много потеряла. Почему эта схема работает до сих пор, через 60 лет после того, как Блеймайза придумал ее? Ведь кажется, что сегодня все знают о нигерийских принцах. Это стало мемом. Это стало шуткой. Об этом пишут в интернете, показывают в кино, рассказывают в новостях. И тем не менее, каждый год находятся новые жертвы. Ответ прост. Схема не нацелена на умных и осторожных людей. Она нацелена на тех, кто находится в уязвимом положении. На тех, кто отчаянно хочет разбогатеть. На тех, кто одинок и ищет дружбы. На тех, кто стар и боится будущего. На тех, кто болен и не видит выхода. Мошенники не ищут глупых людей. Они ищут отчаявшихся людей. Блеймайза понимал это интуитивно. Он знал, что жертва, которая вложила свои сбережения, будет продолжать платить, потому что не может себе позволить признать, что ее обманули. Это называется ловушкой невозвратных затрат. Чем больше вы вложили, тем сложнее остановиться. И мошенники используют это против вас. Но есть еще один важный урок из истории Блеймайзы. Он касается не только жертв, но и мошенников. Блеймайза был уверен, что его схема будет работать вечно. Он думал, что он умнее всех. Он думал, что его идея непобедима. Он привлек на свою сторону самого известного юриста в мире, думая, что это даст ему защиту. И именно это привело его к гибели. Он переоценил себя. Он перестал быть осторожным. Он начал верить в собственную легенду. В одном из своих последних интервью, уже в тюрьме, он сказал: «Если бы я был чуть умнее, я бы остановился через 10 лет. Я бы уехал на остров и жил припеваючи. Но я хотел большего. И это меня погубило». Эта фраза лучше всего характеризует его судьбу. Жадность погубила его жертв. Но жадность погубила и его самого. Ему было мало 200 миллионов. Он хотел миллиард. Он хотел быть не просто богатым, а самым богатым человеком в мире. И эта жадность заставила его рискнуть всем. Когда он привлек Кларка, он думал, что выиграл. На самом деле он проиграл. Но самое удивительное в истории Блеймайза заключается в том, что она не заканчивается его смертью. Его метод жив. Его идея живет. Каждый день миллионы людей по всему миру получают письма, которые почти дословно повторяют те, что он отправлял 40 лет назад. Только теперь их доставляют не почтальоны, а серверы. Только теперь их не печатают на дорогой бумаге, а набирают в текстовых редакторах. Но суть осталась прежней. И каждый день находятся люди, которые верят. Они переводят деньги на счета мошенников. Они надеются стать богатыми. Они думают, что их обмануть нельзя. И они проигрывают. Часто они теряют все. Иногда они теряют свои дома, свои семьи, свою веру в людей. А иногда они теряют свои жизни. Вот что сделал Джон Окей Блеймайза. Он не просто украл деньги. Он создал машину по производству иллюзий.
Машину, которая работает до сих пор. И пока существует человеческая жадность, пока существует человеческая надежда, пока существует человеческая глупость, эта машина будет работать. Но есть и другая сторона этой истории. В конце концов, правда победила. Блеймайза был разоблачен, осужден и забыт. Его жертвы, включая Рамси Кларка, пережили позор и потерю денег, но они пережили и главный урок – богатство не приходит легко. Если кто-то обещает вам быстрые деньги, быстрый успех, быструю прибыль, это почти всегда обман. Именно это мы хотели рассказать в этом выпуске. Историю о том, как один человек научился играть на человеческих слабостях. Как он построил империю на песке. Как он обманул весь мир. И как он потерял все. Джон Окей Блеймайза был гениален. Он был умен. Он был харизматичен. Но он был преступником. И его наказание было справедливым. Его имя осталось в истории, но не как имя героя, а как имя мошенника. Как имя человека, который придумал нигерийские письма. Сегодня, когда вы в следующий раз увидите в своем почтовом ящике сообщение от «Принца из Нигерии», вспомните эту историю. Вспомните человека, который стоял у истоков этой схемы. Вспомните его жертв. Вспомните Рамси Кларка, бывшего генерального прокурора США, который потерял свои деньги и свою репутацию. И скажите себе, меня не обманут. Аферисты приходят и уходят. Блеймайза умер. Его последователи тоже когда-нибудь умрут. Но жадность и доверчивость останутся. Это и есть главный урок его истории. Будьте умными. Будьте осторожными. Не верьте в легкие деньги. Потому что легких денег не бывает. На этом наш рассказ о Джоне Окей Блеймайзе, отце нигерийских писем, заканчивается. Но мы будем встречаться снова. В следующих выпусках мы расскажем вам истории других гениальных аферистов и преступников. Тех, кто тоже пытался обмануть мир. Тех, кто тоже верил в свои иллюзии. И тех, кто тоже в конце концов был наказан. Спасибо, что были с нами. До новых встреч!